Смерть – это не конец, а переход в другую форму существования. Но что происходит с душами животных? Продолжают ли они существовать после того, как покидают свое тело? Могут ли они вернуться к тем, кого любили, и наблюдать за своими хозяевами с другого уровня реальности? Но можно ли объяснить это с точки зрения мистики, эзотерики и даже психологии? Почему некоторые животные остаются в этом мире как духи, а другие уходят в иные измерения? Смерть животного – это тайна, которую человечество пытается разгадать веками. В отличие от людей, которые осознают конечность своего существования и испытывают страх перед неизбежностью, животные воспринимают смерть иначе. Но означает ли это, что их душа исчезает? Некоторые исследователи уверены, что животные знают о своей смерти заранее. Перед уходом многие из них становятся необычно спокойными, словно готовятся к какому-то важному переходу. Часто можно заметить, что старые или больные питомцы начинают искать уединенное место, куда уходят в последние часы своей жизни. Они не хотят, чтобы человек видел их уход, или, наоборот, предпочитают прощаться без страха, как если бы просто закрыли глаза и шагнули в другую реальность. Но что же происходит в тот момент, когда сердце останавливается, дыхание замирает, а тело становится неподвижным? Душа животного не умирает вместе с телом. Когда наступает момент смерти, что-то необъяснимое происходит с их сознанием. Некоторые хозяева рассказывали, что в последние мгновения жизни их питомцы вдруг начинали смотреть в пустоту, следить за чем-то невидимым, поднимать голову, будто видя кого-то. Возможно, они замечают ту самую границу между мирами, о которой люди не догадываются. Животные уходят легко и без борьбы. В отличие от человека, который цепляется за жизнь, они просто переходят в другое состояние. Это не мучительный процесс, а естественное освобождение. Питомцы не чувствуют страха. Они не осознают смерть так, как человек, поэтому не боятся ее. Их переход – это не борьба, а спокойное отпускание. Душа отделяется мгновенно. Перед уходом они могут чувствовать присутствие кого-то из другого мира. Бывают случаи, когда питомцы ведут себя так, будто видят умерших людей или других животных, которые уже покинули этот мир. Возможно, это те, кто встречает их по ту сторону реальности. Что же ощущает животное в момент смерти? Некоторые люди, пережившие клиническую смерть, рассказывали, что ощущали выход из тела, легкость и чувство полного спокойствия. Возможно, с животными происходит то же самое. Они не осознают смерти как потери, не тревожатся о том, что с ними случится, а просто плывут по потоку энергии, которая уносит их в другую реальность. Во многих культурах есть поверье, что животные обладают особым восприятием мира. Они чувствуют приближение катастроф, предчувствуют опасность, слышат частоты, недоступные человеку. Но что, если они также видят тот свет, которого мы не замечаем? Некоторые рассказы хозяев звучат почти мистически. Кошки и собаки перед смертью смотрят в одну точку, будто видят что-то. Птицы замирают и перестают двигаться, как будто их зовут. Лошади могут вести себя беспокойно, как будто перед ними открывается новая дверь. Не исключено, что в момент перехода их сознание уже находится в другом измерении, даже если тело еще остается здесь. Они ощущают зов, понимают, что время пришло, и идут туда, где их ждут. Что происходит после выхода души? Когда душа животного покидает тело, она не исчезает. Древние народы верили, что духи животных остаются в этом мире, пока не будут готовы уйти дальше. В индуизме считается, что животные перерождаются, переходя из одной жизни в другую, а в некоторых шаманских традициях утверждают, что духи зверей могут становиться хранителями своих хозяев. Но не все души уходят сразу. Иногда они остаются рядом. Это можно объяснить несколькими причинами. Привязанность к хозяину.
Если животное сильно любило человека, оно может задержаться рядом, пока тот не смирится с потерей. Неожиданный уход. Если смерть произошла внезапно, душа питомца может не сразу осознать, что его больше нет в привычном теле. Желание защитить. Некоторые хозяева утверждают, что после смерти их питомцы продолжали появляться во снах, в ощущениях, в странных звуках в доме. Если животное жило в любви, его переход происходит мягко и естественно. Оно просто переходит в другую форму существования, но иногда задерживается, чтобы попрощаться. Что же происходит с душой животного? Смерть для животного – это не конец, а естественный переход в другое состояние. Они не боятся смерти, потому что не осознают ее так, как человек. Они не чувствуют страха, потому что не привязаны к материальному миру. Они не сопротивляются уходу, потому что знают, это не конец, а продолжение пути. Душа отделяется мгновенно, без боли и страха. Перед уходом они могут видеть то, что скрыто от человеческих глаз. После смерти они не исчезают, а могут задержаться рядом с теми, кого любили. Некоторые верят, что души животных после смерти превращаются в чистую энергию, которая может переходить в другие формы. Возможно, ваша кошка или собака уже жили рядом с вами раньше, в другом теле? Или же они вернутся снова, чтобы однажды снова найти вас? Смерть – это не прощание, а всего лишь новый этап существования. Во многих культурах есть представление о том, что после смерти душа животного переходит в особый мир, где нет страданий и боли. В некоторых традициях это называют райским садом для животных, в других – пространством света, где души ждут встречи со своими хозяевами. Но если посмотреть на это с эзотерической точки зрения, можно найти еще более интересные ответы. Животные не испытывают кармических долгов. Их души чисты, поэтому после смерти они легко переходят в иное измерение. Некоторые животные остаются рядом с хозяевами. Особенно если их уход был внезапным или если они чувствуют, что человек не может справиться с утратой. Другие животные перерождаются. В некоторых системах верований считается, что душа может вернуться в новом теле, возможно, в новом питомце, который появится в вашей жизни. Психологически многие люди ощущают, что их ушедшие животные не оставили их. Кто-то видит их во снах, кто-то замечает странные звуки или едва уловимые тени в доме. Некоторые даже чувствуют прикосновение, словно животное все еще рядом. Но если души действительно остаются в этом мире, могут ли они передавать знаки? Животные – это чистая энергия. После смерти они могут сохранять связь с человеком, если между ними была сильная привязанность. Питомцы могут приходить во снах. Часто люди видят своих умерших животных в сновидениях, но не как обычные воспоминания, а как реальные встречи. Иногда они выглядят моложе, здоровее, энергичнее, как будто показывают, что с ними все хорошо. Странные знаки в доме. Кто-то слышит цокот когтей на полу, хотя рядом нет животных. Другие замечают, что любимая игрушка питомца внезапно оказывается в неожиданном месте. Это можно объяснить не только мистикой, но и психологией. Когда человек теряет близкого, его сознание продолжает искать способы поддерживать связь. Однако многие случаи невозможно списать только на психологические эффекты. Медиумы, которые работают с контактами с иным миром, утверждают, что души животных гораздо легче установить контакт, чем души людей. Они не несут тяжелых эмоций, не связаны долгами и страданиями, поэтому их энергия остается чистой и легкой. Если ваш питомец ушел, но вы продолжаете ощущать его рядом, возможно, он действительно рядом с вами. Они возвращаются, чтобы показать, что с ними все в порядке, и помочь вам пережить утрату.